Давайте мы сейчас посмотрим, сделаем общий осмотр, хорошо? Да. Так, сначала руки. На кожу угу. нет жалоб? Суховато. Суховато, да. Меня зовут Амельченко Наталья. Уже более полутора лет в Киеве живем с нашей семьей. Мы приехали из Донецка в 2014 году, когда начались боевые действия. И когда уже в нашем родном городе исчезли украинские флаги. Роман Васильевич, хотела вас отвлечь немножко по поводу вашей совместной мы с мужем врачи. С 99 -го года у нас уже был частный прием. Сначала при медицинском центре, а потом уже свой. И было свое помещение в центре города, где мы вели прием. Наконец-то вот осуществилась наша мечта. Купили большую четырехкомнатную квартиру в центре города. И 1 сентября 2013 года мы переехали прямо в ночь на 1 сентября. Вот мы поставили себе эту дату, чтобы дети пошли уже из новой квартиры в школу 1 сентября 2013 года. Конечно, это было нашей мечтой. Из окон нашей квартиры открывался вид на пол Донецка, на реку Кальмиус, на весь берег противоположный. Красота была изумительная. Ну, вот так получилось, что прожили мы там ровно год. По сути говоря, мы поняли, что пришла война еще с марта, вот с начала марта. Но еще более ярко, конечно, это стало выглядеть после референдума, когда появились так называемые зеленые человечки, и когда мои близкие люди, знакомые и так далее, очень многие пришли на референдум голосовать за как бы независимость, вот. Говорят, мы голосуем не за независимость, мы голосуем за то, чтобы войти в состав России. Мы ждали до последнего, на 31 августа мы приехали в Киев. Старшая дочка в июне 2014 года после 9 класса поступила в медицинский лицей при Донецком медицинском университете, была вторая в рейтинге, сдавала экзамены, несмотря на бомбежки уже в тот момент над нашим домом. И, конечно, мы не могли допустить, чтобы дочка 1 сентября не пошла на занятия. И перевели ее в украинский медицинский лицей при Национальном медицинском университете имени Богомольца. Рассчитывали в дальнейшем практически сразу уехать, устроив дочку в лицее, в общежитие. То есть вот этот приезд на 4 дня оказался приездом на 12 месяцев. Год мы прожили у наших знакомых, и, несмотря на это, постоянно искали жилье как просто через агентство недвижимости, так и опять-таки через органы государственной власти, местного самоуправления. На сайте Министерства социальной политики была выставлена официальная информация о наличии свободных мест для проживания переселенцев в городе Киев. Мы решили все-таки воспользоваться этим предложением и поселиться в это общежитие. Твой дом там, где твоя семья. Слава Богу, це держит на плаву, то есть всі мої четверо детей здесь. Оні розвиваються звісно в повну силу і очень хорошо. Але в нас, по-перше, діти дуже, як то кажуть, комунікабельні. У нас, наприклад, та мала донька, яка три роки, вона з 1 рок-п'ять місяців, вона вже у садочку. І вона така дуже така говірлива дитина. І а інші, от, наприклад, на наразі наша шістнадцятирічна дитина. Вона у, на олімпіаді у Бельгії з філософії, але вона була також одною з вісьмох людей, які голодували перед Міністерством охорони здоров'я щодо корупції Національному медицинському університеті Богомотусь. Тобто вона сама аж отак, от у громадській діяльності і антикорупційній діяльності, і вона в двох академічних інститутах приймає участь у дослідженнях і пише музику і перекладає вірші на пісні і сама виконує син працює юристом вже вот. а середня донька вчиться в школі та у гуртках там у секціях приїхав в Київ ми не оставляли свою діяльність одразу же знайшлись ті те... наши пациенты, которые уже переехали даже чуть раньше, чем мы, летом, в конце весны, они были очень счастливы, что теперь их доктора здесь. Вот, но, безусловно, сначала было тяжело, то есть не сразу мы, естественно, арендовали помещение. Вот, но постепенно пришло к тому, что мы вот стали уже принимать в центре города. У меня медицина Всегда была мечтой еще в школе. В на настоящий момент врачебный стаж уже более 21 года. Я врач-акушер-гинеколог, гинеколог-эндокринолог и невролог. И наш подход ⁇ это не мраморные помещения и белокаменные палаты, а именно реальная помощь пациентам в сложных ситуациях. И получение долгосрочного результата, работа на перспективу, а в идеале профилактика. Мы помогаем социально незащищенным категориям населения, но тем не менее это и наша предпринимательская инициатива. Вот, то есть это на самом деле то дело, чем мы зарабатываем на нашу семью. Мы очень любим свою работу, мы любим медицину и надеемся, что и наши дочки пойдут по нашим стопам. И я думаю, что в Киеве все будет у нас хорошо. В мае 2014 года мы создали общественную инициативу, еще будучи в Донецке, чтобы как-то поддерживать наших земляков. У нас осталась тесная взаимосвязь с гражданами Украины, которые остались на временно неконтролируемых Украиной территориях и на территории Республики Крым. Связь эта поддерживается путем нашей постоянно действующей круглосуточной горячей линии телефонной, а также путем использования нашего ресурса Facebook. К нам преимущественно обращаются, несмотря на то, что уже прошло много времени, все-таки с вопросом: а как можно выехать? Каким образом? Как получить пропуск? И как же все-таки в плане жилья? Как нам быть? Мы хотели бы выехать. Мы очень хотим, но куда мы приедем? Меня просто удивляет, почему до сих пор органы власти так к этому относятся. Ну да, да, это я. Я Наталья Мельченко. Вот, так. Здравствуйте. Зарегистрируйте, пожалуйста, Таня. Заполняли форму. Да. Кстати, вещи, продукты и памперсы для пожилых. Заполняли фамилию. Да, да, да. да. П? Ми, ми, ми. ми. Ага, да, да, да. Калемане. Да, вижу. Сегодня наша общественная организация в партнерстве с общественной организацией «Территория Новый Схит» и благотворительным фондом «Крымские беженцы» – это обе организации переселенцев. Мы выдавали сегодня гуманитарную помощь, а именно одежду, обувь. Мы собираем списки, вот видите, все, телефон, фамилия, имя, люди приходят, льготы, сколько человек в семье и так далее. Ну, у нас практически то же самое. То же то самое. У нас благотворительный фонд. Мы и... собираем документы, вот видите. Mm -hmm. Вот если вам нужны документы, пожалуйста, мы же берем их у людей. Классно. Mm -hmm. mm -hmm. Хорошо, дайте я подумаю. Хорошо, Олег, да. Сделать. Несмотря на то, что прошло уже полтора-два года с момента переезда людей, переселенцев сюда, но очень многие семьи нуждаются до сих пор. К нам приезжают часто люди за 40-50 километров для того, чтобы выбрать там для членов своей семьи что-то. Мы пытаемся всячески влиять на политику, Пытаемся влиять на то, чтобы законные права, обеспеченные Конституцией и законами Украины, были реализованы. И я еще раз подчеркиваю, что это касается не только внутренне перемещенных лиц. И вот на этой неделе будущей у нас порядка семи мероприятий, где мы участвуем либо как организаторы, либо как очень активные участники. Начиная от комитетов Верховной Рады и министерств, различных заседаний рабочих групп там, и так далее. И кончая э, заседаниями э, общественных советов при КМДА, при Минрегионе. Нет. Давайте голосовать! В этом положении, которое сейчас у да меня, сегодня говорите. распечатано с сайта... <со -ширя> На настоящий момент я против этого положения, что я не участник открытого, открытый общественный совет и уж тем более открытые, открытое учредительное собрание. С каких это пор это, это абсолютно противоречит Конституции Украины? Покажите, пожалуйста, где у вас закрытое собрание. Поэтому я предлагаю поддержать. за пропозицію. Которому... Одну минуту, щоб проголосували і надіяти у нас два суда проти президента України Порошенка. Я один з позивачів а, до президента у рамках адміністративного судочинства щодо визнання ним зловживання службовим становищем в частині невизнання воєнного стану на території Донбасу. Тобто в нас вбиті є, поранені є, спалені танки є, неконтрольована частина території є, а воєнного стану немає. Війни немає, чи надзвичайного стану також немає, тобто нічого немає і нічого не відбувається. Тільки мобілізація також є, кудись ну, мобілізують. А навіщо якесь непонят... незвичайне таке, а то що? Ми називаємо це війною. Але президента війни немає. Наразі про це дуже важко казати, така стедоба, що голосував за Порошенка. Розумієте, це така дурня, от наразі таке сказати. Хочеться саме собі плюнути, як то кажуть, от, от, як стати до дзеркала і це зробити. Будь-у кого колись є таке почуття, що ти у цій країні такий маленький, нікчемний, і нічого не вижу. Є такі почуття? Буває? А ви знаєте, у громадських активістів такого почуття не звичайно немає. Тому що, звичайно, що ми не можемо вирішити багато питань, а ми, але не, ми не відчуваємо себе такими зайвими і як то поза життям, поза, поза усім, що відбувається. Людина. не нужно опускать руки, если у вас что-то поменялось в вашей жизни, возможно, это только к лучшему, и это открывает для вас новые возможности. И, как сказала моя подруга, теперь уже мы люди целого мира. Абы росы бы, абы проклятый,